Вот, это Mazda CX-5. Я тут все борюсь с шумами. Тут снял видео, раньше не снимал. А теперь каждый шум пытаюсь взять и выложить. Чтобы люди могут у себя посмотреть. Ну, и я также пытаюсь у людей. Вот мне один человек написал, в багажнике могут спойлер быть открученный. Думаю, странно, он у меня прикручен, нормально на месте стоит. Ну, думаю, сниму заглушку, посмотрю. Ну и что вы думаете, снимаю заглушку, смотрите, вот, не знаю, камера покажет или нет. Болтик-то уже открученный, вот-вот отпадет. Вот хорошо человек подсказал. Вот сейчас бы упала бы гайка, тоже мучился бы там, искал бы все это дело. Вовремя подсказали мне. Так что многие возьмите, проверьте, откручиваться оказывается.